В преддверии Нового года в Майкопе торжественно открыт еще один новый детский сад. Дошкольное учреждение, которое было создано на месте бывшего санатория «Солнышко», смогут посещать порядка 250 малышей. Детский сад номер 33 с прежним названием «Солнышко» начинает новую жизнь, где в комфорте в 12 группах будут пребывать 240 ребят. Мы в этом году построили три новых садика, переоборудовали бывший санаторий «Детский солнышко» под садик. И в связи с этим решили вопрос по предоставлению мест детям от 3 до 7 лет по городу Майкопу, по столице. В районах мы работаем, в ближайшее время этот вопрос тоже решим. Это связано с указами президента Российской Федерации Майскими. Мы в этой части на уровне и Южного федерального округа и всей страны очень хорошо выглядим. Реконструкция бывшего санатория «Солнышко» проходила в рамках муниципальной программы развития системы дошкольного образования на 2014-2016 годы. На эти цели из муниципального бюджета было выделено свыше 68 миллионов рублей. Хотелось бы поблагодарить главу республики Адыгея Санкидача Такушина, премьер-министра республики, кабинет министров за поддержку, за то, что такое решение было принято и нам этот объект был передан. Поблагодарить депутатов городского совета, которые объединив все свои депутатские средства, направили их на этот объект и благодаря вот такому совместному решению были проведены капитальный ремонт этого здания, это хороший подарок городу в канун Нового года старое здание всего за год полностью реконструировано. На месте плоской крыши появилась новая шатровая кровля. Старый мозаичный фасад также обновился. По новым технологиям его утеплили и украсили декоративной штукатурной отделкой. Кроме того, в здании полностью заменены инженерные сети. Вентиляция, отопление, установлены теневые навесы, завезено игровое оборудование, благоустроена территория. Очередь в детские сады для детей в возрасте от 3 до 7 лет с введением эксплуатации «Дом номер 33 полностью закрыта.